Омлет торнадо с томатным соусом. Сегодня готовим блюдо, которое относится к разновидности уличной еды в Корее. И если вы решите заморочиться над этим блюдом, то не пожалеете. Оно очень интересно готовится и очень вкусное. Начнем с того, что подготовим овощи. А именно, на одну порцию нам потребуется половина малой луковицы, 1/3 моркови, кабачок в объеме 1/3 и 3 пера зеленого лука. Вообще набор овощей зависит от того, что у вас есть в холодильнике. И одна сосиска в данном случае можно заменить на бекон и ветчину, и даже на фарш. Итак, приступаем. Кабачок мы сначала нарезаем кольцами тонкими, и затем тонкие кольца нарезаем тонкой соломкой. И в конце все это нарезаем маленькими кубиками. То есть вообще принцип нарезки не важно, как нарезать, главное, чтобы в конце были маленькие кубики. Точно так же мы поступаем с морковью. Сначала нарезаем тонкими кругами, затем тонкой соломкой и в конце также нарезаем маленькими кубиками. Лук мы также нарезаем удобным для нас способом. Главное, чтобы в конце мы опять-таки получили маленькие кубики. Зеленый лук мы нарезаем тонкими кольцами. И сосиску тоже нарезаем удобным нам способом. Главное в конце получить нам достаточно маленькие кусочки. Теперь весь наш набор овощей и сосиска готов. Как я говорила, набор овощей зависит от вашего вкуса. Точно так же выбор и мяса. Мясо вообще можно исключить при вашем желании. Далее мы нагреваем сковороду с растительным маслом в объеме 2 столовых ложек. И первым делом мы закладываем сначала сосиски и обжариваем немного на среднем огне. После этого мы закладываем овощи и также готовим на среднем огне, все время помешиваем. Овощи нужно немного посолить и поперчить. Черный молотый перец, все это по вкусу мы добавляем. Хорошо перемешиваем, продолжаем готовить, и когда овощи у нас уже достигли готовности, то мы закладываем отварной уже остывший рис в объеме одной стандартной малой пиалы на одну порцию. Рис мы хорошо разбиваем и хорошо перемешиваем с овощами. И готовим на среднем огне, все время помешивая, пока рис не станет теплым и все хорошо между собой не перемешается. Тогда мы рис закладываем в какую-нибудь стандартную малую пиалу, все время его немного утрамбовывая. И после этого берем тарелку, на которой мы собираемся, собственно говоря, подавать это блюдо. Берите большую тарелку, потому что там еще будет соус. И вот так вот переворачивая, ставим пиалу и пока что не снимаем ее, чтобы рис остался теплым. Теперь делаем сам томатный соус. Для этого нам потребуется томатная паста в объеме 100 мл. Загружаем ее в какую-нибудь кастрюльку или емкость для кипячения. И затем добавляем воду в объеме 100 мл. Также добавляем соевый соус в объеме 1,5 столовой ложки и также сахар. Советую 2,5 столовой ложки, но все зависит от самой томатной пасты. Поэтому, когда приготовите соус, попробуйте немного, пока он еще теплый. Если что-то не хватает, просто добавьте. Готовим на среднем огне, все время помешивая. Нам нужно довести его соус до кипения и дать немного покипеть. И затем мы снимаем его с огня. Осталось подготовить только яйца. Нам потребуется 4 яйца, мы их разбиваем в какую-нибудь емкость, то есть осталась самая трудная часть, интересная часть всей работы. Затем мы должны немного посолить яйца и перемешать их до однородности. И неплохо, но не обязательно также процедите яйца через сито. После того, как мы это сделали, нагреваем сковороду с растительным маслом в объеме 2 столовых ложек. Берите такую сковороду, которая есть покрытие, которая точно ничего не пригорит и не прилипнет. Как только нагрели сковороду, заливаем яйцо, и как только яйцо схватилось и зашипело, то можно начинать делать форму, собственно говоря, от которой происходит имя блюда под названием торнадо. Мы используем
Деревянные азиатские палочки для еды. Как вы видите, они расположены на расстоянии 5 сантиметров друг от друга. И вот так вот потихоньку нужно все время это яйцо двигать. Я ничего не ускоряю, не замедляю, показываю, как оно есть. Не нужно все это доводить до стопроцентной готовности. И затем мы снимаем пиалу с уже подготовленного риса и загружаем вот эту, не загружаем, а выкладываем сверху, как топпинг, вот эту полученную форму. Видите, что она как бы такая выглядит сверху немножко не 100% готовая. И затем просто заливаем вокруг соусом. И также можно посыпать сверху сушеной петрушкой, что очень красиво и очень вкусно и ароматно. Что я советую сделать, у меня ее просто нету. Все это мы раскрываем, вовнутрь закладываем соус, немного перемешиваем все с друг другом и так-таки едим. Очень вкусно. Кстати, соусы к этому блюду могут быть совершенно абсолютно разные. Это самый простой, который удобнее и проще всего сделать дома. Надеюсь, вам понравилось. Лайкайте, подписывайтесь, оставляйте комментарии. Приятного аппетита!